Toyota Fortuner 2. Займемся поиском вот этого явления. Ну, короче, скрипучка внутреннего шуса. Там громче. В общем, брызнул я он туда, между шрусом внутренним и корпусом. Там, скорее всего, стоит какой-то этот самый, ну, сальник. И он поскрипывает. Почему он поскрипывает, я не знаю. Надо разбирать всю эту фигню. Ну, так что вот так. Если у вас такой скрип, то копать нужно вот туда.